Автобус в лето. Запорожское управление ГАИ традиционно в конце мая активизирует свою деятельность в направлении профилактики ДТП с участием автобусов. Инспекторы уверены, в нынешнем сезоне пассажиропотока, значит и количество рейсов на Азовское побережье, станет максимально плотным. Поэтому безопасность перевоза как никогда выходит на первый план. Сегодня руководители госавтоинспекции встретились с представителями транспортных компаний, которым снова напомнили об их ответственности за жизни людей. Место и время встречи сотрудников ГАИ и запорожских автоперевозчиков изменить нельзя. В начале курортного сезона предприниматели приглашают на профилактическую беседу. Повод – спецоперация госавтоинспекции «Автобус-2014», которая стартовала 20 мая. Летом, говорят офицеры департамента, для водителей условия особые, начиная от температуры воздуха и заканчивая новыми графиками движения. Однако некоторых из них это не смущает. За пять дней проводимой операции у нас уже по области три нетрезвых водителя выявлено. Пять дней. Страшно подумать, что будет дальше. За пять дней спецоперации, призванной усилить контроль за пассажироперевозками, выявлено 251 нарушение. 42 автобуса, говорят в ГАИ, вышли в рейс неисправными. Профработу в этом направлении инспекторы обещают усилить. Ради этого даже приезжают на предприятие и фиксируют техосмотр маршруток. В этом году уверенные профильные специалисты побережья Азовского моря будет самым актуальным для Украины. Уже сейчас за сутки на 25 запорожских и днепропетровских автобусов больше выезжают в направлении Кирилловки. И среди них те, кто не вправе туда ехать. Ну, как пример, вот мы выявили машину 1586, которая работает на 40 маршруте, которая была получена каждое утро, хватается в город Приморск, оттуда забирает пассажира, потом выходит на рейс в город. И такая машина не единичная, то есть их можно там в список целый продолжать. Претензии у ГАИ и Укртрансинспекции к внешнему виду водителей, майки, шорты под запретом и к санитарному состоянию автобусов. Впрочем, большая часть представителей автотранспортных предприятий критику воспринимает здраво и обещают, с сотрудниками-нарушителями разговор будет коротким. Водители, как бы команда нормальная, коллектив работает. Сказал, создал приказ, расписались, все. Не устраивает, иди ищи другую себе фирму работать. Спецоперация «Автобус-2014» продлится до 20 июня. Весь месяц, обещают в ГАИ, контроль за пассажироперевозчиками, даже несмотря на нехватку инспекторов, будет самым пристальным, особенно за теми машинами, которые везут на море детей.